Так, эту игру вообще сворачивать можно? Она как-то плохо реагирует на сворачивание. Но я все-таки ее свернул. Кстати, в прошлый раз она у меня даже крашнулась разочек. Ну ничего, по-моему, осталось совсем немного, и я хочу сегодня ее допройти. По-моему, осталось немного совсем. Так, и поэтому... И поэтому я сейчас запущу и посмотрю, на чем я остановился. По-моему, я прошел уровень в клубе. Да, Dance with the Devil. Следующий уровень Amendment 2025. Окей. I thought you said you killed him. It was a very brief reprieve. We raided the agency a few days ago. You got him at his office? No. But the office has been closed and will not open again. You got the Ortmeier files? They're still in circulation. But we learned that the files are almost entirely useless without a fresh bone marrow sample from 47. So even dead, he's a threat. Only until he's cremated. About 20 minutes from now. How'd you finally get him? He got overconfident and greedy. He took on the most difficult, most highly paid assassination attempt in history. The presidential attack? The very one you asked about at the start of our conversation. Ready to hear. Привет, Стефани. Ну, скажи мне, как слышно? Привет, привет. Микрофон у меня в прошлый раз, помнишь, сломался? Скажи, слышно ли меня сейчас? Skip the patriotism, Smith. Of course. Have you read the briefing? Not yet. Give me the big picture. The Vice President of the United States is plotting... Слышно, спасибо, отлично. Ну что, сегодня до проходим, Бладмани? Осталось совсем чуть-чуть. Сейчас катсцену посмотрим. I'll contact you if I need more information. Beyond that, never contact me in person again. Sorry, gentlemen. My niece's birthday. Happy birthday, sweetheart. Did you get your present? It's everything I've ever wished for. My own access card to the White House. Is the roof alarm taken care of? Yes, Pumpkin. Everything is just fine. I'm afraid Uncle has to go now. I'll call you back later, and we can talk all about your party. You know how little girls are. Listen up, 47. The President of the United States is about to be assassinated. You'd expect the CIA, FBI, or Secret Service to prevent the assassination, but we can't rely on them. We can't rely on them because the man behind this assassination is the acting Vice President. The same shadowy group that got him appointed to the Vice Presidency wants to put him into the Oval Office. They've got pull at every domestic agency. The assassins are probably already in position, in the White House. Unless you can stop them, the president will almost certainly be assassinated as soon as he returns from Los Angeles. Your targets are the notorious assassin, Mark Parcheesi III, and the vice president himself. Все, да? Я хотел дослушать катсцену и брифинг. Да, вот теперь можно поговорить. Значит... Да, в прошлый раз я хотел еще во второй части завершить игру, да пройти до конца. Еще в той части планировал завершить игру, потому что тут осталось совсем немного. Но вот у меня проблемы с микрофоном возникли, и я прервал просто. Ну как, я доиграл уровень без микрофона, я доиграл уровень в клубе. И на этом решил закончить и отложить на потом. Вот, сейчас микрофон работает, ну вроде как. Поэтому сегодня я игру добью.
Ну и будет за три части она будет пройдена вместо двух. Не, звук не пропал, я хотел дослушать катсцену и брифинг. Так вот. Да, я доиграл клуб еще во второй части. Ну, без микрофона половину уровня в клубе доиграл. И мысли у меня в голове были такие. Я не мог понять, во-первых, где файлы. Матерился, не мог найти, где файлы оставшиеся. Я начал прочесывать весь клуб целиком. От самого дна до верху. Прочесывал и вот эту адскую часть клуба, нижние этажи, подвал, и верхние этажи, которые типа рай. Я начал все прочесывать, матерился, не мог найти, где файлы, они, оказывается, были на ноутбуке. В конце концов, я их нашел и сбежал с уровня. Да, и выход я тоже не сразу нашел. Но выход, оказывается, был в гараже. Тоже я все прочесал, искал долго-долго-долго, но все-таки прошел. Вот, и я тогда запись прекратил. И сейчас осталось совсем, по-моему, немного, два уровня, наверное. И игра будет пройдена, поэтому поехали. Да, я этот уровень, конечно, видел в Белом доме. Вот. Теперь попробую пройти сам. Никакого Silent Assassin, скорее всего, не получится. Кстати, снайперку на этот уровень мы возьмем, наверное. Есть еще какие-то апгрейды? У меня есть FN2000, а как она выглядит? А я и так и не попользовался. Это автомат, который в клубе я получил. Шалом, Крейзи. Да, этот автомат я получил на уровне клубе. Так, апгрейды есть какие-то? Или я уже все? Есть прицел, который я не хочу брать. Полный автомат тоже не хочу. Прицел? За 200 тысяч? Ничего себе. Да у меня вроде есть прицел. Наверное, я не буду покупать. А для снайперской винтовки? Максимальный зум. Ну, давай. Купил. Другой глушитель. Черт с ним, да. А, меньше урона будет? Может, не надо? Болт экшен. Не надо. Болт экшен не надо. Я хочу автоматического. Crowfire Barrel. Меньше отдачи, высокая точность. Давай. Дополнительные патроны. Давай. Ну и все. Armor Piercing не надо. Все, здесь тоже докупил. И тут у нас... Еще один бронежилет. На все костюмы? Ну, давай. 200 тысяч стоит. Поехали. Белый дом, да? Поехали. Автобус, что у нас тут есть? У нее тоже какой-то кейс есть. Ничего себе. Что у нее за кейс? Че, его можно подобрать? Что такое? Я так понял, это просто чтобы вещи в нем хранить. Мне не надо. Мне не надо это. И чё? Какие у нас ещё входы? Есть ещё один автобус. Дождик идёт. Здесь есть вход? Responses will be prosecuted. Один вход, я так понял, здесь входа нет. Да, тут не открывается, ну ладно. Видимо, один вход, только главный. Интересно, почему меня вообще пускают сюда?
things on the belt, then walk through there. Ничего себе. А сюда можно? Нет, уборная. Так я же не пройду. Сейчас запиликает, у меня же оружие. Что? Можно? Так у меня же оружие в карманах. Ну ладно. Authorized personnel only. Вот сюда уже нельзя. Еще одна ванная. Смогу ли я его сюда заманить? И переодеться в него. Он стоит довольно близко к двери. Я забыл, как пользоваться монетой. Не реагирует. What's that sound? Ты куда-то не туда пошел. Дядь. О, это кто? Он обернется? Lock much? Creep. They say Teddy Roosevelt won that in the... А вот это что за мужик? Ладно, меня сюда даже не пускает. No business. Так, давай еще раз попробуем монеты его заманить. Монет идет. Да дверь-то закрой. Блядь. Окей. Блин, я бы хотел маскировку чела в красном взять. Я не знаю, кто это. Что? В смысле, в этот раз он меня обыскивает? Я не понял, Рофл. В смысле, до этого он меня не обыскивал? Чего? Только что... Он меня не обыскивал, теперь обыскивает. Как это понимать? Sure, it's inconvenient, but it's good to know we're starting to take security more serious. But I have to search you, sir. В смысле? Ты только что не обыскивал меня. Your stuff goes through the machine, you go through the detector. Я чё-то не догоняю. Теперь он решил меня обыскать. Монеты опять через задницу работают. Чувак стоит в 2 метрах от меня и не слышит монету. Ну что, монеты не работают вообще абсолютно. Belongings on the belt, then walk through there.
Ну и как мне избежать обыска? Чё-то ни хрена не понимаю. За что он меня начал стрелять? За что он стреляет по мне? Я ничего не понял. Еще раз проверяю. Как мне сделать, чтобы меня не обыскивали? Stuff goes through the machine, you go through the detector. Так подожди, у меня на первой же попытке я прошел, и он меня не обыскивал. Так это что, рандом, что ли? Нет, так тоже нельзя делать. Ну зашибись, чё. Не знаю, пошли выкладывать вещи в туалете. Да, вот это, конечно, бред. Всё? А вот не обыскивает, кстати. Рандом какой-то непонятный. Здесь мне можно находиться, да? Ну ладно, пошли смотреть, что тут еще есть. Да, дождик прикольно сделан. Чем мне там все показывает? Я все равно ничего не вижу, темно там. Можно и в туалете, можно и за автобусом скинуть вещи. Ну это типа музей, и что, тут ничего полезного нет? Дверей нет вроде. Окна все закрытые. Да, тут, судя по всему, ничего нет. Но вот этот охранник есть. Если даже его замочу, я не знаю, где... А это типа гид по экскурсии? А, вот что это за костюм, наверное. Вот сюда один из них заходил. Да, они туда реально идут. Он пошел им рассказывать, да? Да-да-да. Ну хорошо, это типа гид. Экскурсовод. О, еще один заходит сюда. Может, он меня не увидит? Опа. Вот в него-то я сейчас и переоденусь. Желательно, чтобы он за дверью лежал, конечно. Музычка пошла. Все, ну, вроде он спрятан. Теперь смогу ли я свое оружие вернуть? Ну я же теперь работаю в музее. Они же не будут меня обыскивать. Ага, ну ладно, нельзя. Кто там закричал помимо меня?
Там не я кричал от боли. Ладно, ну нет, так нет. Не забираем, значит, оружие. Это гардероб? Если тут какой-нибудь костюм, который я могу переодеться? Нет. Нельзя переодеться. Раздевалка. Ни хрена себе. А тут чей костюм? Что написано? Не знаю, но короче нельзя переодеться тоже. Это похоже на какую-то столовую или переговорную, непонятно. Ну да, судя по тому, что кухня рядом, это столовая. Дальше какой-то коридор длинный. Лестница наверх. А это вообще дверь не открывается? Я не могу ее открыть. Странно. Странно. Лестница. О. Куда ты полез? Там что, можно спрыгнуть? Я еще никуда не хочу лезть. Я даже не понимаю, где я нахожусь. Listen up. Бить две цели и сбежать. Как они меня спалили? Я не могу войти? А могу. Инструменты есть. Но это были какие-то ремонтники. Интересно, окей. Get out of here, buddy, or there's gonna be trouble. Excuse me? I don't think you belong here. Так, меня выгоняют, government employees only, sir. Ну ладно. Я приду так же, как зашел. What do you think you're doing here? What are you up to? Окей. Давай в него перенес. Значит, моя маскировка была бесполезная. Ну ладно. Окей. Переоделся. А теперь слазим, может быть?
Ремонтник. Что здесь еще имеется? Здесь что-то есть? Что это такое? А, ну дверь просто. Ящик с инструментом. Мне его подсвечивает? Да он мне не нужен. У меня кейс есть свой. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Ну, музыка пропала. You got no business here. Интересно. Так я охранник. You asked for it. Я ничего еще не... Ну, уже расстрел? У меня оружия нет. В смысле? Только что здесь чувак был, ему можно здесь находиться. Вот в этом кабинете он был. Чел, ты что? Чел застрял? Что происходит? Алло, дверь! Блин, дверь не закрывается или чё? Охуенно. Окей. Можно с чем-то повзаимодействовать? Нет, нельзя. Ну хоть с чем-нибудь, не? Нельзя. Странно. Пять, блядь. Опять меня расстреливают? Ну придется, если они будут ни с того ни с сего по мне шмалять. Без объяснений. Придется. Я ничего не совершаю, я просто изучаю уровень. По мне начинают случайно стрелять. Без всяких объяснений. Я просто изучаю уровень, я пытаюсь найти что-то интересное, с чем можно взаимодействовать. Изучаю уровень, изучаю, и по мне начинают стрелять просто ни с того ни с сего. Ну хорошо, я буду стрелять в ответ, значит так и положено. Значит так и задумано, видимо. Ну я нашел костюм плотника. Зачем, опять же? Вопрос. Какой-то балкончик.
и лестница. Я отсюда пришел, да? Хотя нет, вообще-то нет. Что-то я не отсюда пришел. Карточка. Адреналин. Ой, подбери. Это кто такой? Покурить выходит, да? Ну, у него такая же маскировка, как у меня. Патроны. Еще два охранника. Пистолеты. Что? Что за хрень? В смысле, you've got no business here. Опять у меня такая же, но скажу, как у них, мне можно здесь находиться. Ну ладно, ну забегайся. Окей. Ну, вроде все, успокоились. Я вообще не понимаю, тут есть хоть одна рабочая маскировка? Я зашел, он говорит, you've got no business here. Схуяли. Что-то мне здесь можно находиться. Давай захинемся чуть-чуть. Это кто, клерк какой-то офисный? Да ёб твою мать, ну... Мне хп не хватит со всеми разобраться. Возможно, мне его маскировка потребуется. Еще есть патроны? Я, по-моему, все патроны уже собрал. А нет, есть. Да уж скорее бы пройти, дурная игра вообще. Дайте еще патроны. У меня хп не хватит, скорее всего. А можно его тоже щит взять? Или надо пистолет обязательно? Он оружие подобрал. Извини, придется тебя убить. Оружие подобрал.
Вот это что за костюм? Написано, не? Office staff, ага. Тронов очень мало уже. Ой, еще подобрал. Звонок какой-то. Давайте я возьму. Тут есть еще охранники, которые обо мне не слышали. Офигеть. Ну, этих просто оглушим. Убивать не буду. Кто звонит? Давайте возьму. Я возьму трубочку. Так. О, кто-то есть в вольном офисе. Или уже убежал? А, это как раз туда и надо. Немного заблудился. В овальный офис надо как-то пробраться. Хрена, он выжил. Опять не туда пошел. Хрен поймешь, что хотят от тебя. So, you're the famous Mark Parcheesi III. You don't want to kill me, 47. I'm just like you. Our similarities are irrelevant. We're practically brothers. You can't shoot me. I can do whatever I'm paid to. Что случилось? Что взорвалось? А, да. Понял, что-то взорвалось. Голый челик лежит. Вроде чисто. Блин, хп, конечно, у меня маловато.
Здесь мы распаковываем винтовку. Давай распаковывай. Блин, уже хп совсем нет, это плохо. Я забыл, как целиться. А, на X. Могу у него одеться. Донатор. Так, и чё? А вон ещё одна цель. А туда как попасть? Попаду-то. И на там людей. Так, ну это улица просто. Блять, ну я здесь все изучил уже. Хреново, хп очень мало. Здесь я был уже, блин, куда идти-то? О, вот еще лестница есть, или я здесь пользовался? Блин, понятия не имею. О, карточка. Открывай. Нет? А, она не подходит. Ну, у чувака-то должна быть карточка. Я его убил на крыше только что. У тебя карточка есть, нет? Я его убил на крыше. Где мне карточку достать? Это же там находится? Блин, я не знаю. Лучше искать дальше. Фига, от первого лица перезарядка.
Вот карточка. Оно? Я надеюсь... Блять. Надеюсь, это та карточка. Все, я на один хит. На один выстрел. Пиздец. Ни хрена себе там стрельбы у снайперской винтовки. Можно похилиться? Записи стерли. Вот, по идее, мне же туда, не? Подожди, это я вообще на улицу вышел. Мне вон в ту дверь. Но для нее нужна карточка. Блин, напугал. Вот. Я куда-то попал. Это коридор длинный. Патронов, кстати, уже нет, можно сбрасывать ее. Нет. Сейвимся, я не знаю, что дальше ждет. Охрана, лестница. Здесь же кто-то был вроде. А тут тело типа. Принося. Ладно, наверное, на лестницу надо. Ну, хотя нет, я здесь тоже был. Еще одна лестница была. Я что-то заблудился. В общем, я сюда зря пришел. Нахер сюда приходил? Не знаю. Блять. Так все, я разве обоих уже убил? А когда я успел?
Я вторую цель не убивал же. Когда я вторую цель убил? На автобусе можно сбежать? О, можно. Когда я вторую цель-то убил? Я его искал, искал, что-то и не мог найти. А, так мы не на автобусе уезжаем, я думал на автобусе. Ну ладно. Ну такой себе уровень, мне не понравилось. Ладно, поехали следующий. Так. Минус сколько? Минус 30. А, минус 40 снимаю. Да, ну такой себе уровень. Я играл в Payday 2, и там получше был сделан уровень с Белым домом. Как бы после Paydayчика уже не то. Там Белый дом был очень классно сделан. Сурсима любит птичек, да? Ну, уточек он точно любит. А попугаев тоже любит? Ну, в Payday 2 покруче сделан белый дом. Он что, свернул шею птички? Да жестоко. Я слышал хруст, по-моему, он шею свернул попугаю. Жестоко. Diana. Diana. What are you doing here? Easy. I had to sneak in. The place is surrounded by hundreds of SWAT members right now. They're getting ready to move in. I had to warn you. There's still time for you to escape. I've got a plan. I don't buy it. You've got nothing to gain here. The smart play would have been getting out of the country. Out of the country? We're dealing with a franchise here, 47. Borders don't stop them. You're my last chance. You know my terms. Cash on the nail. Don't you get it? You have to fight them. But if you try to do it alone, you're a dead man. Death is always a risk. Read carefully, 47. It's a bold plan. Where is this wheelchair guy right now? Bitch! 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 Что-то неплохо было. Bitch! Я не знал, что 47-й так ругаться умеет. Блин, вот это было круто. Bitch. We've got 4 minutes before he's cold, people. Let's move. I've never actually killed a man before. It was surprisingly pleasant. Very nicely done, Diana. You've earned my trust. Welcome to the franchise. I'm sure we'll find an appropriate role for you in the organization. A woman like yourself is entitled to a very special role indeed. Assassination attempt was the most reported story since 9/11. How can you expect me to believe that? I don't expect you to believe anything but your eyes. This videotape confirms his presence in the White House moments before the assassination. I'll be damned. If cloning isn't outlawed, we'll all be damned. Who actually killed him? That's the most delicious irony of all. He stumbled coming over the compound wall, severed his spinal cord on the rocks. The world's most nefarious assassin died of clumsiness. Губки помадой помазал, так. How did you confirm his identity? His DNA includes signature sequences from the 5 men of the Ortmeier Project. It's biologically impossible for anyone but the Ortmeier clone to have that DNA. You're giving me all this as an exclusive. Why me? We admire your authenticity. Ты положила без палева вообще. Don't mention it.
We need to get to the chaplain. 47's ashes are going to take pride of place on my mantle. Chaplain! Беспалево. Chaplain! Расмус Хейенгард. Или Мариосен. Йенс Бо Альбертсен. Крис Гилберт. Якоб Андерсен. Тобиас Биль. Расмус Кьер. Оскар Лундквист. Георгий Закмар. Том Исаксон. Энрик Хансен. Барбара Бернат. Еспер Денис. Йонас Линд. Томас Левгрен. Ага. Так, ну ладно. Да, забавно, что можно крутить камерой. Нужно типа мешать или что надо делать? Мешать надо? Да, мешать надо. Блять. Ну я сдох. Чё так слишком много? Да, тут надо просто нажимать быстро, мешать. Бля, надо в укрытие что ли убежать, я не знаю. Давай попробуем еще раз. Ой. Как быстро они убивают. Да тут не добежишь до укрытия особо. Нет. Какое тут укрытие? Блин, он еще встает в левую сторону. Если он туда убежать. Может, укрытие? О, убежал. Блядь, я перезаряжаюсь. Музыка еще так смешно замедляется. Блять. Так, еще раз. Вот этот уровень интересный, пока что мне нравится. Это прикольный уровень. Давай еще раз. Мне кажется, перезаряжается он очень долго. Ух. Долго перезаряжается. Давай. Не успел. Ну это мой любимый пока что уровень. Ну, в больничке еще более-менее было, в больничке. Yes. Так, стоит ли спешить или, наоборот, сначала убежать? Ну? Stop.
Надо как-то тактику поменять, я не знаю. Разряжается. Давай. Перезаряжайся быстрее. Почти. Ну, пока вроде пятая или шестая. Ну, кстати, почти получилось. Опять не успел добежать до укрытия. Не, не успеваю. Может, с него начинать? Даже не знаю, с кого начинать. Бегаем. О, сейчас хорошо по ХП. В ногу ему. О, хорошо, хорошо, хорошо. Живи. Я так полагаю, аптечек нет? Нет, только пистолеты. Куда их убрал? Диана нам еще и дополнительные магазины положила, да? Как мило. Вот это херово. Я уплохо. Пять. Патронов-то совсем нет. Можно? Вот, теперь есть патроны. Это у нас ТМП типа? Или МП-9? Okay. Блин, окровавленный костюм белый. Нормально, нормально. Неплохо. Диана даже пару магазинов для пистолета успела положить, не только сами пистолеты. Ну-ка. Клёво. Гробики. Статуя тоже здесь. Ну, листочек падает на землю с дерева. Смотри, смотри, какая деталь прикольная. Листья падают. Блин, такое не везде увидишь. Еще статуя. И туда это положить уже нельзя, да? Можно? Сюда можно? Я думал, меня сюда уже не пустят. Даже дверь можно открыть. Нить. А-а-а. Лопата. Лопата.
Это ножницы садовые. Амер. И нож. Ну, лопату, конечно. По-моему, очевидно, что не возьму лопаты. Этот выбор очевиден. Но... Очевидно, что я выберу лопату. Ну а что еще можно взять? Так, еще крестики. Все, там уже у нас море или океан, не знаю. Да. Нихера себе там крестов. Ё-моё! Это кладбище. Луна еще видна. Это луна или солнце? Не, ну вроде день. Наверное, это солнце просто такое тусклое. Тусклое. Это же не ночь, так что это солнышко просто тусклое очень. Покидаться ей можно? Ничего себе, можно кидаться даже. Ну, нормально, нормально. Тупавшая могилка. А цель миссии есть? Не оставить свидетелей. Понял. Вон свидетель последний. Ты мне за костюм ответишь. Че, с лопатой есть анимация особая? Ни хрена себе. Есть особая анимация с лопатой. Юбрис. IO Interactive. Оп, спалил лого компании. M666. Почему M? Плохо видно там текст. Иконка какой-то лев, что ли, или кто, львица на иконке. Непонятно. В одной руке лопата, в другое тело. Охренеть. С него что-то вывалилось? Не. Кажется, будто что-то лежит. Ну ладно, может, кажется. О, там еще кто-то есть. Че, ему такую же анимацию сделаем? Или просто ударить, просто так? Здравствуйте, привет. Бля, лопата топ, конечно. Да, хай-хай. Ну, прошел, кое-как прошел. Yes, Your Majesty. Almost all of our resources are online again. No, I'm afraid he's not, Your Majesty. We seem to have completely lost track of him.
Я как раз нашел этот сарай довольно быстро. Случайно, правда, но нашел. Hello, Mr. Johnson. Welcome, Mr. Johnson. Welcome. May I take your briefcase? No, I'll keep it. I've heard interesting things about your establishment. I'd like to see what you have to offer. Preferably in the back. Of course, sir. Right this way. Я этот сарайчик как раз таки и нашел. И из всех инструментов я решил выбрать лопату и не пожалел. Так, ну все, занавес. Так, что это за трек? Если честно, я не знал, что эта песня из Blood Money. Ну, то есть она числится в саундтреке. Что-то она оборвалась немножко, но нормально, нормально. Так, короче, я сейчас, наверное, стрим перезапущу, чтобы запись отделилась и сохранилась. И перезапущу уже с Хитманом World of Assassination. Короче, игра очень старая, вердикт такой.
Мне она не особо понравилась. Механики очень устаревшие. Графика тоже, ну, тем более. Графика тем более. Музыка, да, музыка топ. Это, наверное, одно из немногих, что спасает игру до сих пор. Это музыка. Но графика плохая, ну, это понятно, игре много лет. Анимации тоже плохие. Из плюсов чё? Можно ползать по лестницам с кейсом. Это великолепно. То, что можно ползать с кейсом по лестнице, это плюс. Можно душить людей, которые сидят на стуле. Это тоже плюс. Сейчас звук чуть потише сделаю. Вот, можно душить на стуле. Это плюс. Можно колоть шприц на стуле. Это плюс. Тоже. Что еще? Два пистолета. Лично мне нравится с двух рук стрелять. Это тоже плюс. Ну, по крайней мере, иметь возможность стрелять с другой рукой. То есть, чтобы можно было и так, и так. И типа, одноручный пистолет, и с двух рук. И еще что-то одно. А, да. Живой щит. Вот, механика живого щита. Ее не хватает в World of Assassination, к сожалению. Вот это все плюсы, я перечисляю. Живой щит, стрельба с двух рук. Можно лазить с кейсом по лестницам. Можно душить людей на стуле, можно колоть людей тоже на стуле. Вот это все плюсы. Музыка, ну это вообще бомба. Музыка это большой плюс, прям жирный плюс. Ну и все остальное очень плохо. То есть анимации отвратительные, графика сильно устаревшая. И охранников вообще я молчу просто. То есть, ну, механики игры тоже. Порой корявые и забагованные. Вот так. Такой вердикт. Короче, сейчас я перезапущу стрим и запущу World of Assassination. Так. Так.